Добрый день, мои дорогие друзья! Вы на канале Астрология доступна каждому. Меня зовут Оксана Семенович, я автор, ведущий этого канала. И сегодня мы с вами будем рассматривать и, может быть, даже открывать новую рубрику на моем канале. Это спорт в гороскопе. И начнем мы с большого тенниса в гороскопе. Если вам интересна тема спорта в гороскопе, то, пожалуйста, обязательно пишите ваши комментарии, потому что это очень важно для авторов, которые создают такие видео, понимать, что интересно аудитории. Итак, большой теннис в гороскопе. Итак, с чего мы начнем? Мы начнем с формул, и самое главное, для чего вообще это может быть нужно в целом, да? Для чего нам знать, как выглядит там теннис, футбол, хоккей в гороскопе. Когда родители пытаются ребенка запихнуть на какой-нибудь спорт, а ребенок отчаянно сопротивляется, когда родители подбирают спорт для ребенка, и очень важно понимать вообще, получится, не получится. Родители тоже, конечно, хотят знать, вкладываться им в тот же самый теннис, который стоит очень дорого, да, ребенка на теннис водить, либо не вкладываться им в хоккей, в экипировку, в тренировки, либо не вкладываться. Может, у ребенка ничего не получится, может, ребенок не будет испытывать удовольствие. И гороскоп в таком случае это прекрасная подсказка. Гороскоп нам помогает понять вообще, есть у человека склонности в целом к спорту и есть ли склонности к конкретному виду спорта. Так вот, как мы должны определить, что у человека в целом есть склонность к спорту? Самый первый главный признак – это связь третьего и шестого дома гороскопа. Очень часто это управитель третьего в шестом, управитель шестого в третьем, управитель третьего в 12 доме гороскопа. Это вот такие самые, или управитель шестого в 9, например, это такие самые-самые яркие признаки того, что у человека есть склонность к спорту. Если в этой комбинации участвует еще и Марс, прекрасно, но в целом вот это самый базовый такой признак. Это гороскоп D1, D9, D10. Три гороскопа, которые мы рассматриваем наравне. Второй признак, и этот признак относится к теннису тоже, потому что теннис – это вот у нас такая особенность. Третий дом – это дом собственных усилий, дом мужества. Но теннис у нас связан с третьим домом гороскопа самым непосредственным образом. Почему? Потому что третий дом – это еще и дом рук, а в теннисе руки одни из самых главных, потому что именно руками человек играет, держит ракетку, наносит удар по мячу, делает подачу и так далее. Поэтому в целом в спорте, но в гороскопах теннисистов в особенности, связь Луны и Бхатри-караки планеты, связь Луны и Марса, либо связь Луны и третьего дома гороскопа. Часто Бхатри-карака Сатурн, и очень часто Сатурн и третий дом гороскопа тоже связаны. То есть вообще третий дом гороскопа должен быть силен, а Луна говорит о том, что человек психологически к этому способен, к этому склонен. То есть Луна и Марс, у него есть какая-то вот склонность психологическая к спорту, к тому, чтобы прилагать собственные усилия, может быть, что-то делать руками и так далее. И я вижу в гороскопах теннисистов, что третий дом гороскопа может быть связан с Плутоном, либо Плутон может быть связан с Марсом. Ну, мы должны понимать, что третий дом должен быть максимально силен. У теннисистов должен быть он силен больше, чем у кого бы то ни было, потому что третий дом – это дом, в котором зарождается просто сумасшедшая энергия, когда теннисист бьет ракеткой по мячу. Это очень высокая сила и скорость, а Плутон – это планета такой чрезвычайно сильной энергетики, такой все прожигающий. Следующий момент, который очень важен, Аматия Карака, планета Аматия Карака должна быть связана с третьим домом гороскопа, потому что Аматия Карака – это планета, которая тоже отражает нашу профессию, и Аматия Карака у теннисистов всегда так или иначе связана с третьим домом гороскопа. Либо она стоит в третьем доме гороскопа, либо в Накшатре хозяина третьего дома гороскопа, либо аспектирует третий дом, либо управитель третьего ее аспектирует. И самая важная часть еще про теннис, которая тоже очень важна и которая отличает теннисистов от других игроков или от других профессий, именно спортивных. Мы должны понимать, что спорт
он бывает, можно сказать, трех видов. Есть спорт одиночный, когда человек, допустим, вот вышел гимнаст на ковер, как он правильно называется, вышел гимнаст на ковер, он сделал свои элементы, ему поставили оценку, потом поставили другим, которые сделали свои элементы, и все, собственно говоря, он ни с кем не сражается, но он и ни с кем в команде, он сам по себе, и он сам чисто свой личный результат может как-то улучшить, ухудшить и сам на свой результат влияет. Второй вид спорта – это командный спорт. Это уже другая история, это уже тогда, когда несколько людей объединяются, и от того, как они умеют между собой взаимодействовать, от того, как они выставлены на позиции, от того, как там их вместе свяжет как веник тренер, зависит общий результат, либо положительный, либо отрицательный. Это командный спорт, это хоккей, это баскетбол, это футбол, это все виды спорта, где есть команда. То есть тут, конечно, тоже могут быть свои герои, капитан команды, могут быть члены команды, которые больше делают работы, которые меньше делают работы, но там вытянешь ты одного игрока, все равно все развалится. И вот третий вид спорта – это вот такой спорт, как теннис, где есть спарринги, где есть противодействие, где есть противоборство, то есть когда один спортсмен борется против другого. И это теннис, это бокс, это любой вид борьбы, это любое противостояние. Поэтому для теннисиста очень важно определить, склонен ли он к этому противостоянию. Противостояние – это человек напротив нас в 7-м доме гороскопа. Поэтому у теннисистов всегда должен быть сильным, для того, чтобы он имел успех в теннисе, у него должен быть сильный, но пораженный 7-й дом гороскопа. Это не одиночная игра. В гороскопе теннисиста партнер напротив – это соперник, а не союзник. Поэтому у теннисистов 7-й дом поражен, но он, как правило, очень сильный. И связь 7-го и 6-го дома гороскопа. Мы боремся против своего партнера. Помимо этого, Марс, Раху, Гнати Карака может стоять в 7-м доме гороскопа, либо управитель 7-го дома в Накшатре Марса, управитель 7-го дома в Накшатре Гнати Караки, Сатурн там тоже может быть, но Сатурн вот, кстати, реже, вот в основном Марс, Раху, Гнати Карака. Управитель 7-го может быть в 6-м доме, управитель 7-го может быть в 12-м доме, либо управитель 7-го в Накшатре, Гнати Караки, Марса. То есть это такие очень явные признаки, на которые мы должны обращать внимание, если мы определяем, подходит ли человеку теннис. И следующий момент, что очень часто теннисисты – это тельцы или весы. Почему? Потому что у них по умолчанию в 7-м доме знак Марса. А для наград, если это теннис, и в него вкладываются большие деньги, и в любом случае у любого спортсмена тоже для наград очень классно, когда Раху, Юпитер стоит в 3-м, 7-м, 11-м домах, D1, D9, D10, но это не обязательно, но желательно, чтобы была связь 3-го и 11-го дома гороскопа, то есть через собственные усилия человек получает какие-то достижения. Но теннис – это спорт больших денег, поэтому когда есть сильные финансовые комбинации, Юпитер с Раху, Юпитер с Венерой, Венера с Раху, там управители 2-го в 11-м, 11-го во 2-м, управитель 9-го во 2-м, это все там, допустим, с Венерой, с Юпитером тоже завязано. Это значит, что человек может хорошо зарабатывать в этом, значит, у него должно быть неплохо все по спорту. И, естественно, профессиональный спорт должен выпадать на активные периоды. У теннисистов чаще всего это идет период, вот когда они начинают там активно в теннисе выступать, побеждать, подниматься по рейтингу. У них чаще всего идет период 3-го дома гороскопа в гороскопе D10, в гороскопе карьеры. Теперь давайте посмотрим на примерах. Давайте посмотрим на примере. И первый гороскоп, который я подготовила, это гороскоп теннисиста, который, насколько я понимаю, на сегодняшний день первая ракетка мира. Яник Синер.
И давайте посмотрим, что мы в его гороскопе из того, что я сказала, можем найти. Вот первая там связь 3 и 6 дома гороскопа. Во-первых, кстати, обратите внимание, Телец, связь 3 и 6 дома гороскопа. У нас здесь Венера и Луна стоят вместе. Луна хозяйка 3 дома гороскопа, Венера хозяйка 6 дома гороскопа. Сейчас мы переключимся на гороскоп D10, и здесь вы увидите, что Венера в гороскопе D10 управитель 3 дома в 6. То есть напрямую связь со спортом, вот это вот 3 дома собственных усилий с домом борьбы. И здесь и в основном гороскопе есть эта связь, и в гороскопе D10 есть эта связь тоже. То есть уже две связи в D1 и D10 в гороскопе, основном гороскопе карьеры, говорят нам о том, что у человека может быть склонность к тому, чтобы делать спорт профессии, потому что если в D10 это повторяется, то, скорее всего, человек может работать в этой профессии, то есть в каком-то спорте. Следующий момент, который у нас есть. Венера и Луна у нас соединены, то есть получается, что Луна имеет отношение к 3 дому гороскопа. Как я сказала, что Венера плюс Пхатри Карака, либо Венера плюс 3 дом гороскопа, либо Венера плюс Марс. Но Луна еще получает аспект от Марса в основном гороскопе. Пхатри Карака у нас здесь опять же Венера, то есть Венера соединена с 3 домом гороскопа, Венера соединена с Пхатри Каракой, и Венера получает аспект от Марса. И вот это человек, который на данный момент является первой ракеткой мира. Помимо этого, Сатурн у нас аспектирует 3 дом гороскопа, тоже связь с 3 домом гороскопа. То есть на первый взгляд мы смотрим, у нас заполнен 2 дом, дом денег, и мы бы предположили, что с первого взгляда, что у этого человека вот активно что-то может быть связано с финансами, с речью, да, если не углубляться в анализ, если просто глянуть. Прекрасный 2 дом гороскопа, по деньгам вообще просто потрясающий. Венера, Юпитер, Луна и Раху еще вдобавок. То есть этот человек очень хорошо зарабатывает. Следующий момент, который мы должны посмотреть. 7 дом гороскопа. Видите, 7 дом гороскопа, у него там Марс в своем собственном знаке сильный, но пораженный 7 дом гороскопа. Здесь у нас Марс и Плутон. И еще 7 дом гороскопа получает аспект от Сатурна. Сатурн с Марсом, конечно, делают хорошую между собой комбинацию, йогу хорошую, но вместе с тем это не отменяет того факта, что Марс и Сатурн поражают 7 дом гороскопа. И в гороскопе D9 тоже 7 дом гороскопа у нас пораженный, в принципе. И здесь есть еще связь 7 и 6 дома, потому что Марс аспектирует управителя 6 дома гороскопа Венеру. Если мы поговорим про активные периоды и про склонность вот зарабатывать какие-то выигрыши, да, получать какие-то награды, то вот у нас есть Юпитер в 3 доме гороскопа, прекрасный у него. И давайте посмотрим у Яника Синнера, какие периоды, когда он пошел в рост. Вот у него период. Понятное дело, что где-то в этом возрасте как раз он и пошел, да, в спорт. Юпитер, Юпитер, Юпитер. До 2021 года шел период Юпитера в 3 доме гороскопа, в гороскопе карьеры. В основном гороскопе Юпитер у нас, в принципе, соединен с хозяйкой 6 дома гороскопа Луной, и Юпитер аспектирует 6 дом гороскопа, то есть связь со спортом тоже присутствует. Юпитер здесь у нас и Луну активизирует, и Венеру эту активизирует, поэтому связь со спортом присутствует. И в период Юпитера он стал первой ракеткой мира. Но начался период Сатурна, который, кстати, в основном гороскопе не связан с 3, вернее, в основном гороскопе он связан с 3 домом, и он йога карака, но в гороскопе профессии Сатурн уже немножко сдает позиции, потому что он не в 3 доме гороскопа, да, он активирует Венеру, то есть аспектирует Венеру, хозяйку 3 дома гороскопа, и он смотрит на свой собственный 6 дом гороскопа, но все равно уже Сатурн не имеет такой прямой связи с 3 и 11 домом гороскопа, то есть только 3 дом гороскопа. И у Яника Синнера был период сейчас, вот буквально недавно, что его даже дисквалифицировали, потом его, правда, оправдали, но вот последний турнир, насколько мне известно, он проиграл, и начался такой немножко тормоз в карьере, то есть у него шел период Юпитера такого очень благоприятного, а сейчас начался такой немножко спад. Давайте посмотрим на гороскоп Остин Трейси. Она уже не является такой фавориткой в теннисе, насколько я знаю, она сейчас даже
даже активно не выступает, может быть, вообще не выступает, но она была когда-то недолгое время первой ракеткой мира, но прям очень недолго. И вот если мы посмотрим гороскоп D10, тут прям вообще очень красиво происходит 3 в 6. А если мы посмотрим здесь 3 и 6 дома гороскопа, в основном гороскопе у нас на первый взгляд такой связи нету никакой, но есть вот управитель 3 и 6 дома здесь в гороскопе профессии. И в Навамше тоже есть управитель 3 дома в 6 доме гороскопа, управитель 7 дома гороскопа в 12 доме гороскопа, то есть связь с 6 домом есть 7 дома гороскопа. И Венера у нас что? Венера у нас в накшатре Юпитера, который под аспектом Марса. То есть, ну, 7 дом гороскопа, я бы сказала, что здесь не сильно пораженный, но он больше вот, если мы посмотрим на Вамшу, то управитель 7 дома в 6, Меркурий с Сатурном, это тоже немного вот эта вот связь 3 дома, 6 и 7 тоже немного нам подтверждает, что в целом теннис может быть, да, но, в общем-то, есть у нас еще Марс в 10 доме гороскопа, но, в общем-то, можно сказать, что все равно карьера была не очень длительной, не очень яркой именно с точки зрения продолжительности в теннисе у этой теннисистки. Дальше у нас Луна, которая должна иметь отношение к 3 либо 6 дому, к 3 дому, либо к Марсу, либо к Пхатрикараке. Луна у нас в 8 доме гороскопа, но это, собственно говоря, марсианский дом, да, но для чистоты эксперимента Луна только в Накшатре Раху, который смотрит на 3 дом гороскопа. В целом тоже как бы немного связь есть, да, но опять же, и повторюсь, что тут как раз-таки случай, когда человек ненадолго стал первой ракеткой мира, но ее очень быстро из этого рейтинга выбили. Сатурн в 3 доме гороскопа, то есть связь Сатурна и 3 дома гороскопа. Вот нету связи Луны с Марсом и с Пхатрикаракой, но есть связь Сатурна с 3 домом гороскопа. Сатурн у нас в Пхатрикарака, он в 3 доме гороскопа, он укрепляет вот этот вот дом собственных усилий. И почему? Вот опять я хочу добавить, что очень важен у теннисистов сильный 7 дом гороскопа. Получается, что вот Остин Трейси, она из-за травм не смогла дальше продолжать. То есть вот нету этой силы сражаться, и где-то во время игры, скорее всего, спортсмен не может выдержать напора другого спортсмена, и от этого у него появляются там травмы, например, да. То есть это гороскоп спортсмена, который не смог в этой профессии задержаться надолго. Она потом там стала функционером каким-то теннисным, то есть стала в теннисе тоже продолжать именно, ну, как обычно, там, комментаторы, вот это вот все. То есть это не значит, что она продолжает играть, но это значит, что она в целом может остаться в спорте, да, с Марсом в 10 доме гороскопа, ну, как тренер, как корреспондент или как комментатор и так далее. Но в целом, если мы посмотрим, то здесь, конечно, вот нету такого ярко выраженного гороскопа, именно с точки зрения вот укрепленного такого 7 дома пораженного, укрепленного такого 3 дома гороскопа, таких финансовых, ярких, больших комбинаций. Да, у нас есть управитель 11 во 2 доме гороскопа, у нас в D9 Юпитер с Луной, но Юпитер здесь в падении. Ну, то есть видно, что человек не смог так много заработать, как вот те, которые держатся там на первой строчке рейтинга многие годы. Давайте посмотрим на гороскоп ветерана тенниса Новака Джоковича. Вот ветеран тенниса, у которого действительно должны быть очень сильные показатели, потому что он в теннисе очень давно продолжает играть, не останавливается. Первое, что мы должны посмотреть. Связь 3 и 6 дома гороскопа. Управитель 3 дома гороскопа в Скорпионе, Сатурн в марсианском знаке смотрит на 6 дом гороскопа. То есть сильный 3 дом, смотрит на 6 дом, плюс управитель 7 дома в 6 доме гороскопа есть связь, где наша Луна.
Луна у нас находится в Накшатре Сатурна, Луна находится в Накшатре у правителя третьего дома гороскопа. Кстати, Аматья Карака, я забыла, связь Аматья Караки с третьим домом гороскопа. И Аматья Карака у нас здесь Юпитер аспектирует у правителя третьего дома гороскопа. Но если мы посмотрим предыдущие гороскопы, там тоже будет связь, просто я забыла о ней сказать. Но в целом тоже Аматья Карака должна быть связана с третьим домом. Здесь Аматья Карака Юпитер у правителя третьего дома гороскопа аспектирует. Седьмой дом гороскопа сильный, но пораженный. Седьмой дом гороскопа. Здесь Марс у нас в седьмом доме гороскопа. Управитель седьмого дома в шестом под аспектом Сатурна. Здесь у нас тоже управляет Марс в Навамше, седьмым домом гороскопа. И управитель седьмого Марс и Раху. То есть если мы видим в гороскопе человека Марс в седьмом доме гороскопа, мы не должны думать о том, что это вот крест на отношениях, на партнерстве у человека. Вполне вероятно, что человек может увлекаться вот такими видами спорта, борьба и все в таком духе. Дальше, если мы посмотрим гороскоп D10, тут тоже у нас сильный очень третий дом гороскопа, потому что Меркурий в своем собственном знаке в третьем доме гороскопа. И связи третьего дома с шестым домом гороскопа на первый взгляд нету. В целом, понятно, я думаю, да, Раху и Юпитер по финансам тоже такие могут давать внезапные выигрыши, внезапные комбинации, но нету, Раху есть в третьем доме гороскопа, да, он может давать вот тоже связь этого третьего, 11 дома на выигрыши, награды, достижения. Давайте посмотрим. Джокович у нас начинал свой жизненный путь чуть-чуть с Сатурна, потом у него начался Меркурий. Меркурий у него длился до 21 года, до 2008 года. Вот он, Меркурий в Деве, в третьем доме гороскопа, в гороскопе профессии. То есть период Меркурия в третьем доме гороскопа, в доме рук у него в профессии были задействованы преимущественно руки. Он начал заниматься теннисом. В основном гороскопе Меркурий у него в шестом доме гороскопа, то есть в целом и управитель 10 в шестом, работа человека была связана со спортом, с борьбой, с преодолением препятствий. Меркурий чрезвычайно сильный в целом, поэтому у него достаточно успешный этот путь. Потом у него был Кету период, потом у него был период Венеры, вот он начался. Кету в Деве, то есть мы можем предположить, что если Кету в Деве, то есть спорта человек скорее всего не уходит. И в гороскопе карьеры Кету у нас, диспозитор Кету, Венера и Марс, в целом тоже способствует тому, чтобы человек оставался в спорте как минимум. И Венера у нас тоже вместе с Марсом стоит в гороскопе D10, то есть тоже человек остается в спорте. Но что интересно, что здесь уже может быть такое, там, типа реклама, какие-то дополнительные истории. Начинается вот у большинства теннисистов путь в теннисе с третьего дома гороскопа. Венера тоже с Марсом очень мощную комбинацию делает в гороскопе карьеры, потому что управитель 11 дома плюс йога карака, здесь делается такая очень большая, здесь формируется очень классная денежная комбинация и очень сильная раджа-йога формируется. Марс, Венера, Луна, тут просто очень классно, то есть период Венеры у Новака Джоковича, казалось бы, у него уже там путь такой достаточно длительный в теннисе, но какие-то перспективы в работе все равно Венера ему обещает, какие-то классные тоже результаты, потому что Венера еще и хозяйка 11 дома, наград, опять же, достижений, то есть может быть какое-то такое признание, какую-то награду такую там, типа за большие достижения в спорте и так далее. В общем, хороший период, который тоже говорит о том, что человек хорошо зарабатывает, у него все классно получается, поэтому видно, что человек пришел, да, вот если так посмотреть по порядочку, видно, что человек пришел вот в период Меркурия, потом у него Кету, диспозитор Венера денежная, потом Венера денежная, что человек пришел и у него вот все складывается, да, что он зарабатывает, он продолжает играть, либо продолжает как-то развивать свой, монетизировать свой талант так, что ему это очень хороший доход приносит. Если же у человека
получается спад, то тогда, скорее всего, не будет видно вот этих ни наград, ни денег таких больших, премиальных, потому что у человека, скорее всего, будет там переориентация, пока он там начнет по-другому зарабатывать и так далее. В общем и целом вот так вот. Можно было бы, конечно, много гороскопов рассмотреть, но я думаю, что вы можете вот просто взять эту формулу, выписать себе и проверить на гороскопах других теннисистов, насколько она работает. Ну и самое главное здесь понимать, что для нас важен 3-й дом, 6-й дом гороскопа, 7-й дом у теннисистов. 3-й дом это основной, но и 7-й тоже, я бы сказала, что он тоже основной, потому что 7-й это наши соперники. И насколько мы умеем с ними сражаться. Либо мы им поддаемся все время, и они нас побеждают, либо мы их побеждаем. Вот так, мои дорогие друзья, и надеюсь, что это видео будет вам интересным, полезным. Если это так, пожалуйста, не жалейте ваших лайков, не жалейте ваших комментариев. Благодарю вас за поддержку этого канала и до новых встреч. Пока-пока!